Здравствуйте и всем добро пожаловать в Невельский собор, то есть коллегиальный. Je vais d'abord, avant de vous raconter l'histoire de Sainte Gertrude, Перед тем, как вам рассказывать, повествовать о святой Гертруде преподобной, la replacer dans le cadre du 7e siècle. буду говорить о контексте VII век после Христа. Le 7e siècle est appelé en Belgique le siècle des saints. VII век называется в Бельгии век святых. Comprendre pourquoi il y a tant de saints au 7e siècle, je vais brosser un rapide tableau de ce qui s'est passé au siècle précédent. Чтобы было понятно, почему было столько святых в VII веке, я немножко раньше скажу, что было. La Belgique a connu une évangélisation très rapide. Бельгия знала очень быстрое распространение Евангелия. Au 1er siècle, fin du 1er В siècle, конце первого века уже Saint Mattern, святой Матерн, это не тот Марк-Аварий, un disciple de Saint Pierre, de l'apôtre который Pierre, был буквально учеником апостола Петра, parcourt une grande partie du pays et fonde les premières communautés. изъездил очень большую часть страны и основал первые общины. Entre autres dans la ville de Tongres, Между иными в городе Тонкере, то есть Тонг. qui est, paraît-il, la ville la plus ancienne de Belgique. Это галло-римский город, говорят, что это самый древний город Бельгии. Ces communautés chrétiennes se sont-elles maintenues? On n'en sait rien. Остались ли живыми эти христианские общины, неизвестно. Parce qu'au 2e siècle, Потому что во II веке il y a une vague de persécution. начинается преследование. On se retrouve au 3e siècle avec des évangélisateurs qui sont tous des martyrs. В III веке все распространители Евангелия, все кончают жизнь мученичеством. Saint Chrysole à Святой Comines Хризол в Комин et Saint Pia à Tournai. и святой Пья в Турне. Турне знаменитый романский собор. C'est une ville romaine, hein, aussi. Римский C'est город une très ancienne ville aussi. с древним. Au 4e В siècle, IV веке l'édit de Milan de Saint Constantin le Grand Миланский эдикт святого Константина Великого instaure la tolérance religieuse. вводит религиозную терпимость. Des communautés nouvelles vont naître, des communautés chrétiennes, Новые христианские общины рождаются, mais qui devront directement lutter contre les hérésies, но им придется сразу же бороться с ересью. entre autres l'hérésie arienne. И между иными арийские. Arius disait que Jésus-Christ était une créature, il n'était pas Говорил, vraiment Dieu. что Христос был тварью, что не был, он отрицал, что Христос был Бог. C'est une grave erreur, bien entendu. И это, конечно, очень крупная ересь. Et Saint Servais, qui est un Belge, Дальше святой Серватий, бельгийский. est, paraît-il, un des 3 évêques qui ont gardé la véritable foi orthodoxe. Один из 3 епископов, которые сохранили православную веру. Comme Saint Athanase à Alexandrie Так же, как и Афанасий Александрийский святой, et Saint Hilaire à Poitiers и en France. святой Иларий Пиктовинский, то есть из Пуатье во Франции. Le 5e siècle Пятый век est celui des invasions. – это век инвазии, Les Francs, qui sont des Germains, Франки, envahissent le pays. то есть германские племена ворвались в страну, Ils sont païens, они язычные.
Mais les communautés chrétiennes, cette fois, on est certain qu'elles ont continué. Но мы знаем точно, что христианские общины продолжали свое существование. Et en 496, И в 496 году le roi franc Clovis se fait baptiser франкский король Хлодвиг получает, то есть крестится и от рук святого Ремигия Римского à Reims, donc, dans le christianisme orthodoxe. в православном христианстве, не арийском. Au VIe В siècle, VI веке, après les invasions, после инвазии, l'évangélisation reprend. евангелизация снова начинается, Nous pouvons noter déjà de grands saints, и мы уже замечаем великих святых, Saint Géry, qui est le fondateur de la ville de Bruxelles, святой Жири на самом основании города Брюсселя, et Saint Médard, и святой Медар, qui est invoqué pour avoir de la pluie, которого молится, чтобы и дождь пошел. ainsi que Saint Aubin, А le также святой patron de la ville de Namur. Урбан, то есть покровитель города Намюра. Кто может, идите поближе, может. Et nous arrivons au 7e siècle, И в VII веке le siècle des saints. это уже век святых. L'œuvre de Clovis est terminée. Дело Хлодвига завершено. Des rois importants sont maintenant chrétiens, comme Dagobert. Важные короли теперь христиане, как знаменитый король Дагобер. Des cadres, des évêchés ont été mis en place. Были созданы епархии, Donc l'évangélisation peut commencer а значит, распространение Евангелия sans aucun problème. начинаться уже без препятствий. Voilà pourquoi il y a plus de saints Вот почему больше святых en Belgique au 7e в siècle Бельгии в VII веке, que dans tous les autres siècles. чем во все другие века. Les saints sont souvent à la base d'une ville. Святые часто на основании города. Ils fondent un monastère Они основывают монастырь, et autour, и une вокруг ville commence монастыря à vivre. создается город и начинает жить своей жизнью. Je citerai les plus célèbres. Самые известные Saint Lambert à Liège, святой Ламберт в Леже, Sainte Berge à Andenne, святая Вегга в Анден, Sainte Waudru à Mons, святая Водрю в Монсе, Saint Guilain, святой Гиле, dans la ville qu'on appelle aujourd'hui Saint город Guilain, так называемый Сан-Гиле, Sainte Gudule à Bruxelles. святая Будуладьева в Брюсселе. Voilà. Maintenant, nous allons dire quelques mots de la vie de Sainte Gertrude, dont vous avez la statue ici et le sarcophage devant. А теперь несколько слов о святой Гертруде, чье житие Elle est la fille de deux, статуи. elle est la fille de deux saints, Она дочь двух святых. Saint Pépin de Landenne Пипин Ланденский et Sainte Hippe. и святая Итта. Elle est née à Landenne en 628 Родилась она в Лондоне в 628 году. et dès sa jeunesse, elle voue sa virginité à Dieu. И с молодых лет она посвящает свое детство Господу Богу. Elle est tellement belle Она такая красотка, que les jeunes gens s'intéressent à elle et demandent pour l'épouser. что имеет кучу претендентов. Gertrude refuse catégoriquement. Но Гертруда отказывается на отрез. Et le roi lui-même А сам король désapprouve totalement cette attitude. абсолютно против. Il n'y a qu'une chose à faire, c'est de s'enfuir. Единственное,
Единственное, возможно, выжить, это обратиться в бегство. Avec le consentement de sa mère, Sainte И Ite, с согласия своей матери, святой Иты, elle s'enfuit dans la campagne она бежит в сельскую местность jusqu'au moment où son père, Pépin, comprend sa vocation до того момента, пока Пипин, ее отец, понимает, Et la что race. у нее призвание. et la rappelle chez lui. И вызывает ее обратно в родной дом. Lorsque le père Saint-Pépin de Landenne meurt, Когда умирает святой Пипин Ланденский, Gertrude et sa maman Ite viennent s'installer ici à Nivelles. Гертруда и ее мама из Лондон переселяются сюда, в Нивель. Elles fondent un monastère Она основала монастырь здесь же. Dont la maman Ite est la première igumène. Значит, святая Ита первая игуменя. Tout naturellement, Gertrude lui succédera lorsque sa maman rejoint le Seigneur. И, естественно, когда мама Бози почила, сама Гертруда стала игуменей. Les problèmes ne manquent pas. Проблем куча, уйма. D'abord, les jeunes gens n'ont pas désarmé leur envie de s'emparer de la jeune fille Но первые претенденты все еще et lui causent активны. un tas de tracasseries et d'ennuis. Ее докучали этими своими предложениями. Gertrude se dévouait sans compter pour les malades, les vieillards et les pauvres. А Гертруда все стоит на службе больных и бедных. Elle accueillait avec générosité les pèlerins étrangers. Она принимает щедро иностранных, иноземных паломников. Elle connaissait par cœur une grande partie des Saintes Écritures Она знает наизусть большую часть Священного Писания, et savait en expliquer les passages les plus difficiles. и она умела объяснить самые трудные места. Elle pratiquait le jeûne avec un grand courage. Она горела и постилась очень усердно. Dieu la favorisa de prodiges И Господь ей позволил видеть чудеса. entre autres, pendant qu'elle priait, Когда она молилась, on vit parfois une grande lumière au-dessus de sa tête. иногда виден большой свет вокруг ее и над ее головой. Mais ses jeûnes et ses veilles affaiblissent son corps Но почтение и бдение ослабляют ее телом, et Gertrude fut obligée de remettre la direction de l'abbaye à sa nièce. и она оставляет игуменство своей племяннице Вульфридуде. Débarrassée de ses soucis matériels, Gertrude ne se consacra plus qu'en prière et en dévotion. Так что она дальше отдает себя целиком молитве и делам благочестия. Elle eut encore plusieurs visions, Она еще видела несколько видений, entre autres lorsque son ami Saint Felien fut assassiné dans la forêt. между иными, когда ее друг святой Фолиан был убит в лесу. C'est elle qui indiqua l'endroit où se trouvait son corps. qu'on a Она, retrouvé. в конце концов, увидела, где находится тело преподобного Фолиана. Lorsqu'elle sent ses forces décliner, И чувствуя, что силы ее покидают, elle se prépare à la mort par des prières et des oraisons. она готовится к смерти молитвой, Et elle s'éteint saintement le 17 mars 659. и почила святая Гертруда
17 марта 659 года, в возрасте 33 лет. Elle n'est âgée que de 33 ans. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во век веков. Аминь. Слава Тебе. Царь небесный, утешитель души истины, и живительница исполняй, сокровище Твоих, и жизни подателю, и спаси блажи души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владыко, прости беззаконие наши, святых посети, исцели немощи наши, имя Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, и же иси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должникам нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство, и сила, и слава, Отца, и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пожелай место сохранившему единому служению, освети их Владыце Матери неверующим, тому апостол созидатель и послики на чести клянёмся, Господь молитвою и другими делами подвизнастися, Писание, изучивши Словом Божиим, припрящися, Полиана и монахи ирландских покровительнице, Сиры, утешительнице, странных писарых приемнице, Святая Мать Гертруда, представьте своего шаха наших, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, подвязайся с молитвой и пост нечестием, о святая девственница, не отказалась от богатства, чтобы следовать за Твоей святой Матерью и проповедовать веру правде. Все поранены Тебе превозносили просим, Святая Мать Гертруда, моли Бога о нас, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Преподобная Мать Гертруда,